Всем привет! Я художник Андрей Глишин. Рассказываю о своих картинах, о том, что они несут, о том, что они означают, и вообще о жизни, об искусстве, как оно соотносится с нашей повседневностью. Сегодня я хочу поговорить о магии искусства. Магия искусства – это, наверное, все-таки унисон в физике есть такое явление, называется резонанс, когда частота колебаний какой-то внутренней среды совпадает с частотой колебаний внешней среды и возникает резонанс. В музыке это унисон, когда э, в двух разных тональностях как бы звучит одна нота и возникает унисон. То есть вот это вот какое-то э, подобное звучание наверное, происходит и в человеке, когда он видит свое искусство. Искусство, которое его задевает. Некоторые искусствоведы э, советуют своим, ну, не знаю, клиентам или тем, к ним обращается, как покупать искусство, мол, не слушайте себя, нравится вам или не нравится, а вот слушайте искусствоведа, что он вам скажет, достойно это искусство или нет. Я считаю, что это неправильно. Я считаю, что в первую очередь человек должен э, почувствовать себя, почувствовать свои какие-то колебания. Если они совпадают с той энергией, с той динамикой, с той эмоциональностью, которую несет картина, в этом случае действительно это ваша картина. Меня иногда просят, э, ой, подарите мне картину. Мне совершенно не жалко подарить картину ну, тому, кто в этом нуждается или кто не может ее приобрести, но смысл не в этом. Тогда не произойдет магия. Магия должна произойти только тогда, когда человек, увидев настоящую вот эту вот живую картину, почувствовал в себе что-то, что отозвалось у него в душе, и при этом еще и заплатил за эту картину. Вот тогда совершается магия, тогда возникает вот это вот не знаю как какое-то волшебное такое действие, которое связывает человека и этот образ, который на картине. Перед вами картина "Магический цветок". Ну, это такая абстракция, вот так спонтанно получилось у меня на холсте, и я когда ее закончил но ну, я влюбился в эту картину она мне показалась очень насыщенной очень какой-то глубокой очень такой э, многогранной ну в общем да как будто бы это, это какой-то цветок цветок какой-то магии наверное так Ну вот картина ⁇ Магический цикл ⁇ Пока.